Вот из-за чего я не люблю все вот такие вот проходные элементы, так называемый мастер флэш. Потому что они всегда существуют очень недолго. В основном пока живой герметик. Герметик умирает, и соответственно умирает вся эта конструкция. И вот таких мест здесь тьма тьмущая. И они, судя по всему, уже все поумирали. Здесь даже, мне кажется, прогнила доска, потому что, если видно, а здесь не видно, здесь очень большая яма. Не знаю, попытаюсь вам показать. Ну, здесь прям dangerous.